Друзья, привет! Отопительный сезон уже начинается. И хотел вам показать обзор печи камина. Стеклянная дверца, варочная плита из чугуна. Поехали смотреть. Смотрите обзорчик. Так, вот такой печь-камин. 7-киловаттный Кеннет Гермес с плитой. Плита чугунная. Это отлично. Так, 115 диаметр. Сзади у нас, смотрите, конвекционное отверстие. С боков плиточка. Так, здесь у нас получается дверца и подача воздуха. Оп, что-то не получается. Так, ладно, давайте дальше. Так, внутри футировка шамотом. Вот видите, вон у нас отверстие. Так, все. Здесь получается чугунный колосник. Ящик для золы. Так, дверца газоплотная, шнур. Стеклышко у нас получается на рамке. Это очень хорошо. Так, дверца закрывается.